Так, нахожусь я в Коста-Рике. Короче, вон там находится посольство Канады, вон в том здании. А вот в этом доме живет русская женщина с детьми. Ну, семья. А вон в том доме живу я. Остановился, значит, у одной женщины. 70 лет. Мне там дали комнату. Ну, за деньги, конечно, но все равно, слава богу. За деньги же все, везде все за деньги. Вот такой вот райончик. Там вон пальмы растут. А самое главное, что посольство Канады очень рядом. Вот пока вот такие новости. Всем добрый день. Значит, обстановка такая. Верующие из церкви Коста-Рики помогли мне найти комнату. Значит, отдал я за комнату $200 за 1 месяц. В кармане осталось у меня 10 баксов, слава богу. Сейчас в Коста-Рике я пытаюсь, значит, найти заказы либо на фонтаны, либо на декор отделку. Что хочется сказать? Надеюсь, конечно, на любую информацию, на любую помощь, особенно со стороны, чтобы с адвокатами, в общем, мне разобраться и продвинуться дальше в Соединенные Штаты или в Канаду. Вот. Ну вот такая пока обстановка на сегодняшний день. Я уже ходил много где, фотографирую, значит, номера телефонов отелей, и сейчас приду выкладывать свои работы в виде рекламы для того, чтобы начать зарабатывать деньги. А то с деньгами совсем туговато. Но, как говорится, слава богу, жив, здоров, руки, ноги есть. Пусть всех Бог, конечно, вас благословит. Поддерживайте меня в ваших молитвах. И с вами был Евгений из Коста-Рика, путник. Так, что-то хотел еще сказать. В общем, хозяйка посадила и повезла куда-то. Говорит, поехали. 70 лет женщина. Сама за рулем ездит. У нас пенсионеры, да еще женщины. Маловероятно, что такое бывает. Все, понятно, это супермаркет приехали. Apple называется. Вот, короче, иду вот так по дороге, по улице. И вот тут такие штуки растут. Бананы. Самые настоящие.